Всем привет на канале. День X настав второй. Сегодня я еду забирать свиней сейчас, своей машинкой. Сейчас продезинфицирую быстренько кузов, где буду грузить свиней. Покормлю их свиней, короче, все сделаю и попробую забирать. Пять штучек буду сейчас брать, свиноматок. весит 100-110 килограмм. Тогда я брал за два раза, 3. за первый раз и два и свинка завтра за сейчас хочу пять штук сразу в погрузить, за один раз привезти, ну, що что будет, все, влезут, не влезут, ну, будем как-то впихать, так что, так, вы подписывайтесь на канал, ставим лайк и погнали. Так, свинкам кушать насыпал, тут по клетке я просыпал порошком, продезинфицировал ФАМ-30. Uh, уже выставят такие себе сооружения, решетки везде, чтобы они не лезли никуда абсолютно, чтобы они сейчас uh, прям с дверей и заходили, заходили, заходили в клетку, и все. Вот ну, там только единственное место, ну просто там дальше идти никуда. Если что разверну, я туда забежу, и все. Короче, сейчас едем по СВН, сейчас еще продезинфицирую машину, и все. Как обработав я фам-30, вычитаем окраинка. И сейчас засыпаю порошком клейносаном. Воно должно, ну, плюс акция дезинфекция, убора сейчас влагу всю. И воно должно сдерживать хоть трохи запах, потому что он будет сейчас срать мы. Вот так, засыпаем, обработаем. И будет хорошо. О, уже тут пахнет. Так что вот так. Квартия новых испеченных. Выночек наших. Так, начнем. Красавицы, вот так упакованы. Жарко им походу вылазь. Ух, мокрый Давай. А я мне дверьку не открыть? Подруга, вставай. Встань. Подруга. Мне нужно дверь открыть. Подвинься. Подружки, выходите. Давай. Выходи, выходи, выходи. Так, родная. Не-не-не. Ой, блядь. Это в мои планы не подлова, дура. Так. Подруга, давай. Я надеюсь, ты не потеряешься. Нет, мы по прямой, сука. Давай, машунь. Аккуратно. Давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай. А ну, убери эту штуку. И, калитку приоткрыть. На, на меня. Давай, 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 давай. Ты, блядь. Последняя, пятая. Дуже тяжелая Партия не хочет его не заходить вообще. Давай. Иди. Я же просто не особо нема сил их пхать. Там он две лежить они без воды пить хотят, у них мокрые все в машине. Пять, очень много. Для такой маленькой будки им тесно было. И они запарлись. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Машунька, еще трошки. И вот две, які промазали клеткой, полягалось в рештак. Это просто ужас. грязняк как чумати. Что с ними делать? Им жарко. Опа! Закрывай там. Давай, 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 давай. Стоим. Давай, тю пока. пришла, пошла, пришла, пришла. Давай, вставай. Давай. Встаем, встаем, встаем. стоим. стоим, стоим, стоим. Он вообще подруги. Уже ж видно все. Не страшно должно быть. Заходим. Заходим, заходим, заходим. Эх. Сейчас бы вам разряд электрошокера. Не помешал. Давай, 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 давай. Втягнули в клетку ми всіх, сих. Це, звісно, оказалось. ну Три нормально зашли свинки, а от дві це ж ужас. вони сюди вибігають по прямой. І бачите, що натворили, в рештах лягли їм жарко, В будки дуже тісно їм, за счет того, що великий вес, тих я вазив, вони по 100 були кілограм, а ці по 114 кг. Тобто треба було брати 3-2, як в прошлый раз. І вони мокрі. Бачите, вони як отходять, вони полягали, полягали вони вже попили, знайшли де вода одразу. Попили всі, але ну, їм все одно фіговенько. Стрес отримали. Їсти не їли нічого. Коруче, отлежуються. От. Тут з допомогою відра двох затягнули Це сюди і все. И пока что на этом с ними работа завершена. Я думаю, хай они отходят. Есть и есть. Сейчас воды наберу. Бочку закачу и воду сейчас. Вот. И вроде бы так нормально. Не знаю. По ним подивился. Ничего. Десь там поцарапались. Понятно. там мы друг дружку трохи пописали. Таке, ну, легкие царапинки, то ничего страшного. Вот такие свинки, такие машки. Сейчас стать що я піду відмывать машину, бо там ужас. В машині це просто, конечно, що запах, что вони все пачкали, то есть тоді у них було більше места, і вони все же больше под задній лядой сиділи. А сейчас вони просто сиділи по всему салону, скажем так, и там дуже запах такий, Так що піду сейчас відмывать. Так, и вот что по машине, бачите тут озер на стенке. Короче, шторки вроде бы не сильно пострадали, но не знаю, подивлюсь, если будут вонять, то придется снимать их тоже стирать, отмывать чем-то. Картонку эту вытянуть и положив, чтобы было им не скользко. Но им было тут тесно, дуже тесно в машине, потому что вес должен быть их не хотя бы по 100. А так как дуже тяжело, им тут вообще не как было увернуться. Одна вот так лежала аж вдоль, и так лягли. И дуже печально, короче. Надо еще проверять про поворотник и всю фигню, потому что провода могли пообрывать. Надо подивиться, стоп поворотника, потому что оно тут все наружу в меня, к сожалению сейчас буду отмывать. Короче, троху я вычистил чуть-чуть. Не знаю, как это назвать. Ладно, тут снизу там навоз. Ладно, и колонка еще. Не успел просто заснять. Вот тут в дырке она была полностью залиплена. То есть даже был тут навоз. Я начал его шлевать, он туда, блин, упал. Короче, капец. Оттуда там подоставал. Ще був навоз, вот в дырках еле повинного усе. Вот тут був навоз, ну тупо везде. І... Еле я це все вытянув. Сейчас буду вимывать, як-то Водою Водой не позаливаєш, потому що воно залишиться в а, вот. Не знаю, Сейчас щось буду засипати порошком, чтобы воно не. Клей насаном, щоб вона убило запах і так далі. Все, вимив вот так вот. позасипаю ось такі міста. А, як воно? Клей Щоб убила запах. Де там воно може бути. Класна штука, не знаю. Офігенна. буду не пользуватися завжди. Висушує влагу, всю, Вбиває запах. І не знаю, ну блин, реально. дезинфекция получается, я думаю, на ура. Так, по всей машине закинем. Пофигу, воно пахнет. Хай убывается все. И все, вот так вот. Хуже не будет, я думаю, уже всей машиной ничего. Короче, таки работаем. Так что подписывайтесь на канал. У нас весело. У нас прикольно. Всем пока.